Я начну с первого вопроса. А вот такой вот вопрос. Мама спрашивает, у ребенка были аденоиды, и из-за назойливого кашля после ОРВИ, да, каждый раз возникал назойливый кашель, аденоиды были удалены. Но кашель, несмотря на то, что аденоиды ребенка удалили, кашель продолжает сохраняться, после каждого ОРВИ он появляется, а сейчас еще и присоединилось затруднение дыхания, и вообще страшно выйти на улицу, потому что на улице цветение, соответственно, состояние ребенка ухудшилось. Вот давайте поговорим. Вопрос такой очень разноплановый, и проблема достаточно насущная, потому что многие дети, которые страдают аллергией, они имеют и проблему с аденоидами. Во-первых, я хочу сказать, что очень большой такой полноценный эфир по аденоидам, он был в записи выложен на мой канал YouTube. То есть вы можете зайти туда еще тоже пересмотреть. То, что я сегодня не расскажу, я думаю, будет всем полезно. Вот, ну давайте здесь разберемся. Во-первых, да, почему аденоиды вообще часто сопровождают деток, у которых есть аллергия. Дело в том, что аденоидная ткань, да, это ткань защитная, которая располагается у нас на выходе, так скажем, да, из носа в носоглотку, призвана эта ткань защитить легкие. Когда ребенок дышит носом, воздух проходит сквозь нос, сквозь аденоиды, это как своеобразный такой фильтр. Здесь очищается воздух и от аллергенов, и от разных микробов, бактерий, вирусов, и от загрязнителей. И, конечно, аденоиды – это очень важная часть иммунитета, важная составляющая. Именно поэтому в настоящее время к удалению аденоидов относятся очень и очень осторожно. Изначально всегда нужно провести очень качественную консервативную терапию, нужно устранить аллергены. Нужно сделать все возможное для того, чтобы аденоиды были сохранены у ребенка, потому что когда мы удаляем аденоиды, но при этом не устраняем другие причины, то есть у нас сохраняется контакт с аллергенами, да, как был, так и есть. Ребенок не получает базисной терапии, необходимой по своему аллергическому заболеванию. Что происходит? Во-первых, вот этот воздух с аллергенами, да, он намного быстрее и проще начинает поступать в бронхи. То есть получается барьер один, вот этот вот на уровне носа, да, мы как бы удалили. Получается, защиты стало меньше. Соответственно, очень часто пугают даже родителям тем, что удалим аденоиды, и аллергии спустятся в бронхи. Тем не менее, конечно, доля здесь, вот таких вот серьезных опасений, да, она оправдана, поэтому к удалению аденоидов нужно относиться очень и очень осторожно. Вначале нужно сделать все возможное для того, чтобы сохранить все-таки аденоиды, для того, чтобы они не мешали ребенку жить. Вот, другой важный момент. Бывает, что все-таки, несмотря на все усилия, да, врачей, несмотря на действительно усилия, которые прилагает мама, потому что ей тоже приходится прилагать эти усилия, в том числе по созданию определенного быта в квартире, по устранению контакта с аллергенами. Соответственно, вот эти все усилия, допустим, со всех сторон, да, они честно были приложены, но аденоиды, они все равно продолжают ребенка беспокоить. И существуют ситуации, когда аденоиды на самом деле, они начинают вредить здоровью малыша, когда нарушаются, например, функции связанных, да, лор-органов, например, функция евстахиевой трубы нарушается, ребенок может слух, снизится слух, да, либо вплоть до потери слуха, какие-то вторичные гнойные инфекции, потому что не может нормально слизь отходить, плохо очищается слизистая оболочка естественным путем из-за проблемы аденоидов, и возникают, например, повторные гнойные инфекции лор-органов, да, повторные синуситы гнойные, гаймориты, гнойные отиты. Конечно, это все очень серьезное осложнение, и, конечно, здесь нужно всегда вот этот баланс проверять и выдерживать. То есть, с одной стороны, мы не стремимся удалить аденоиды как можно быстрее, а с другой стороны, если действительно серьезные показания к удалению аденоидов есть, то необходимо, конечно, операцию проводить. Тут вот такой вот баланс, эта грань, она должна обязательно обсуждаться с врачом, и это все на самом деле очень серьезно. Вот, если у ребенка удалили аденоиды, во-первых, многое зависит от самого метода удаления, да.
И меня часто спрашивают, возможно ли такая ситуация, что после удаления аденоиды вновь вырастут. Сразу отвечу, что да, аденоидная ткань, она имеет способность увеличиваться в размерах, и поскольку когда аденоиды удаляют, как правило, какую-то часть аденоидной ткани все равно сохраняют, то при, опять же, отсутствии должного лечения, при отсутствии устранения контакта с аллергенами, при отсутствии должного быта в квартире, прежде всего это комната малыша, да, где малыш находится, да, на самом деле аденоиды, они могут вырасти опять. И если контакт с аллергенами довольно яркий, сильный, то и процесс роста аденоидов, он тоже может быть достаточно быстро. То есть вот эти все моменты, их нужно понимать, прежде всего маме тоже, что нет такого, что мы удалили аденоиды, да, особенно если это ребенок аллергик. У меня блог для аллергиков, поэтому в основном касаюсь именно здесь детей с аллергией. То есть просто удалили аденоиды, это не означает, что мы решили проблему. То есть проблему и ситуацию с аллергией все равно нужно разрешать, все равно нужно смотреть. Поэтому и базисная терапия, она должна обязательно присутствовать, и устранение контакта с аллергенами тоже. Кто еще не в курсе, очень детально, подробно все девайсы, да, которые используются для квартиры по устранению контакта с аллергенами, все правила в зависимости от того, какой именно аллерген вызывает проблему у ребенка, все это есть в видео мастер-классе у меня, который называется «Аллергеном нет практика». 2 часа, это видео мастер-класс, очень подробно мы там это все разобрали. По ссылке в шапке профиля он есть, либо можете мне в директ написать, если с доступом что-то у вас там не получается. Так, смотрим дальше. То есть дальше мама спрашивает, что появилась еще и одышка, да, теперь трудно дышать и страх выходить на улицу. Вот смотрите, по поводу как раз, если уже у ребенка появилась одышка, затруднение дыхания, здесь, конечно, нужно решать, опять-таки, да, ситуацию обсуждать с лечащим врачом. Возможно, уже имеет место здесь бронхиальная астма, дебют бронхиальной астмы, потому что затрудненный выдох, хрипы какие-то дистантные, которые слышны на расстоянии. Мама, да, иногда говорит, что я слышу, как ребенок хрипит, у него вот из грудной клетки, да, раздаются какие-то звуки. На выдохе свист, если у ребенка появляются эти симптомы, когда он побегает, попрыгает, когда смеется, да, то есть после физической нагрузки, либо вот как раз после контакта с аллергеном. Аллергены, например, пыльцевые, вышли на улицу, у ребенка появляется приступ кашля. Конечно, здесь всегда нужно задуматься, нет ли у ребенка уже бронхиальной астмы, обязательно нужно обратиться к врачу, обязательно, потому что диагноз должен быть установлен. Не нужно это все замалчивать, не нужно каких-то лишних страхов, все должно быть четко. Вот. И что делать в этой ситуации? То есть, когда мы и аденоиды уже удалили, и у нас появляются вот такие новые симптомы. Здесь у нас, опять-таки, на спасение нам приходит базисная терапия. Базисная терапия, та, которая успокаивает у нас дыхательные пути, делает их нечувствительными к контакту с аллергенами. То есть, дает ребенку возможность не сидеть дома, да, постоянно, несмотря на то, что на улице цветение, а все-таки выходить, гулять и так далее. Очень большое значение имеют барьерные методы. Это могут быть и фильтры, допустим, для носа, и барьерные методы, которые пленку там в носу создают, да. Это могут быть и барьерные фильтры на окна для того, чтобы уменьшить поступление пыльцы в дом. Об этом всем, кстати, у меня тоже в блоге есть информация. Можете почитать, можете посмотреть. И ребенок старше 5 лет, обязательно мы должны рассмотреть здесь возможности ОСИД. До 5-летнего возраста ОСИД, к сожалению, не проводится. Старше 5 лет обязательно с аллергологом этот вопрос обсуждайте.